Цей тиждень почався з першотравневих свят і триватиме до Дня Перемоги. Далі будуть інші свята і останній дзвоник, і перший іспит, і Євро 2012. А початок цієї низки поклав конкурс малюнків, який організував добродійний фонд Асалам для маленьких художників із міського притулку. Вітаю! В студії я, Sunshine, а це означає. что ты дивишься в тин программу тільки для девчат», яка розповість про юных переможців та їх наставников? По инициативе президента общественной организации Комитет по защите прав и свобод граждан щит и благотворительного фонда «Асалам Дагер Салиха Мухаммеда при поддержке одесского регионального отделения Союза журналистов Украины сегодня состоится подведение итогов конкурса детского рисунка «Мир дому твоему» с награждением победителей. Благотворительный фонд «Ассалам» награждает Прутанова Ахмета 6 лет в младшей возрастной группе за участие в конкурсе детского рисунка «Мир дому твоему» и проявленную любознательность и усердие. Ассалам, это слово, это значит мир. Мы, комитет по защите прав и свободы граждан ШИД и благотворительный фонд Ассалям организовали это э, конкурс э, рисования детей. Помогли нам Виктория и Аня. И э, наш будущее для детей, мы хотим, что они, у них хорошее будущее и хорошие жизни. И слово «мир». И э, спасибо, что э, наши друзья, наши коллеги пришли к нам, с вами, мы вместе всегда будем за слово «Мир», за слово «Ассалам». Спасибо большое. Благотворительный фонд «Ассалам» награждает Камальдинову Екатерину 5 лет за участие в конкурсе детского рисунка «Мир дому твоему». Добрый день, детишки. Мне очень приятно, что подобный конкурс проходит в преддверии славного праздника 1 мая. Это Международный день солидарности всех трудящихся. Я думаю, дети сделали свой вклад в дело добра. Я хотел бы, чтобы подобные конкурсы проходили чаще, чтобы они были на постоянной основе. И большая благодарность Салиху за то, что он действительно проводит эти подобные мероприятия. Я думаю, если мы возьмемся, вот детишки, мод взяться за руки? Они взяли за руки, правильно? Это очень хорошо, что мы все разом. Значит, мы велика сила. А если будет мир на планете Земля, значит, будет мир везде. Вместе, парни всей земли, вместе собраться могли. Вот было в компании такой И до подать руку. в наших силах Землю от Мы за, мир, за дружбу, за улыбки милых за на этой выставке в благотворительном фонде Асалам я увидела работы маленьких детей из разных, разных национальностей и чем-то они напомнили меня в детстве. Потому что, когда я была маленькая, мои родители тоже очень много рисовали. И они мне с детства привили такое качество, как показывать свои эмоции в картинах. И я не боялась, я начала рисовать, и мне начало получаться действительно. И так уже я учусь 8 лет. И когда я увидела эти работы маленьких детей, я увидела, что... Они так заботятся о том, чтобы доказать миру, что каждая из них значит очень много. И я думаю, что это на самом деле очень хорошие люди, которые организовали эту выставку, потому что они заботятся о том, чтобы дети увидели, что мир взрослых в... обращает на них внимание и что им не безразличны все чувства, которые дети пытаются выразить через свои картины. Благотворительный фонд «Ассалам» награждает Прутанову Амиру 8 лет. В средней возрастной группе за участие в конкурсе детского рисунка «Мир дома твоему» и проявленная любознательность, усердие и трудолюбие. Камальдинова Романа, одиннадцать лет. Алясад Риму, десять лет. Алясад Асаада, 8 лет. Камальдинова Александра, десять лет, в средней возрастной группе, за участие в конкурсе детского рисунка «Мир дома твоему» и проявленной любознательности и усердие. Я удивилась тому, что и не предполагала. Маленькие детки могли проникнуть в какие-то такие глубины, которые да, не даны взрослому проникнуть, взрослому человеку, да. Дети показали, что они очень чувствуют цвет, очень чувствуют жизнь, очень любят эту жизнь. И я очень рада, что под стенами этого гостеприимного дома происходят такие замечательные события.